Только отгучали ночные аккорды новогоднего свята, и уже раницей на головной елце областного центра снова было шматлюдно. Музыка, танцы, забавляльная программа, веншавание и пожадание. Корреспонденты новин так само побывали на святкованиях. Хаця і зусім без снега з плюсавой тэмпературай, але самае доўгачакае света дарослы і дзяцей новы год прыйшло да нас. І хаця з моманту, калі гадзіннікі аділілі апошнія хвіліны 2013 і наступіў новы. 2014 прайшло літаральна зусім некалькі гадзін, ужо раніцай на галовнай Юлцы абласного цэнтра зноў было шматлюдна. Света працягваецца. Галоўныя наведвальнікі яго,е дзеці, але даросных было не менш, якія вырашылі падарыць сябе добры настрой і атрымаць толькі станоўшыя эмоцыі ад усяго, што тут адбывалася. Как Новый год встретили? Расскажите. Отлично. Ждали, ждали, дождались наконец-то. В семейном кругу, как всегда, шампанское, оливье, <с <с елка. Ну, как всегда, праздничное настроение, как у всех. Новый год с детьми, праздник, фейерверки. Ну, что ну, привело вас сегодня? Дети. Хочется посмотреть, что будут показывать. Детям интересно. И, конечно, разом с сказочными героями поудельничать у новогодних пригодах. Немало пригод и вопробованием выпало головным святочным персонажам у первый новогодний день в Бресте. Коварный кот Базилия и Лиса Алиса вырешили подмануть Деда Мороза Снегурочку и забрать все подарунки, которые они принесли детям себе. А на шляху стали Буратино и маленькие Брестовшане. Им пришлось поудельничать у конкурсах, покричать, как наблизить встречу с головными действующими особами Нового года Деда Морозом и Снегурочкой. А так само покататься на карете, веселым паровозе на и перцы. Маленькие брестовшане, да и дорослые, которые так само промали у дела в этих конкурсах, перемогли. Дед Мороз и Снегурочка с подарунками готовы запалить огни на головном атрибуте этого свята при на новогодней елцы. А потом были карагоды, конкурс и подаронки, и добрые пожадания на год наступивший, Как от казачных персонажей, так же хоров и гостей областного центра. Самое главное, чтобы было здоровье. Наверное, это самое важнейшее в нашей жизни, чтобы новый год был еще лучше, чтобы все у нас было хорошо и праздничного настроения на весь год. Юра Пешу, Юра Плинда, областные новины, Брест.